Боишься? Конечно. Вот так. Возмущается. Мужчин он не любит, в общем. Все, иди давай, я его буду Ты кормить. тарахтелка Иди какая-то. ко мне, малыш мой, мой хороший. Моя бусинка. Давай, иди сюда. Иди ко мне кушать, иди. Иди сюда. Маленький. Ну давай я к тебе приду. Мой хороший. На маму он так клювом не трещит. Давай тебе водичка. Пей. Сейчас я иду за рыбкой. Мой хороший. На тебе рыбоньку, на, мой маленький. На маму не трещишь, да, мама кормит. Давай. Мама кормит на мою птичку. Я тоже иногда на папу трещу. Пей, пей, пей. Кушай, кушай. Кушай, мой сладкий. Не бойся его, не бойся. Вот молодец. Кушай, кушай рыбку. Каждый день свежая рыбка. Съедает в день до полкилограмма рыбы. Еще подкармливаем мы его мясом. Кушай, кушай, не бойся. Малыш, ты куда? Маленький. Любит, когда его кормят с рук, но так у меня сейчас в руках телефон. Видеооператора у меня отдельно сейчас нету, поэтому он обиделся, ушел, что я его с рук не кормлю. Сейчас позову его.